Себиан. Бар, я же сказал, что буду говорить только с Себианом. Да, Себиан будет здесь очень скоро. Ты не послушай. Я хочу поговорить с тобой. Постой, постой. Ты надеешься меня уболтать? Скажи, чего ты хочешь. Хорошо, Фарли. Значит, решил попробовать. Не возражаю. Ах, чего же я хочу? Встретиться, скажем... с пастором. Нет, тебе нельзя. Молодец, Фарли, нельзя опускать ко мне священника. Потому что он вызывает мысли о смерти, а ты ведь не хочешь, чтобы я думал о смерти. Конечно, нет. Но ты сказал нет, Фарли, нельзя говорить нет. Не используй слово нет в подобных ситуациях. Дэнни, успокойся, ты... Успокойся, я... мать твою, даю бесплатный совет. Никогда не говори «нет» захватившему людей. Это азбука. Но будешь говорить «нет»? Нет! Нет! Опять слово «нет». Фарли, выкинь его из... Отвалите! Не говори «нет», нельзя, не могу, потому что так... Ты исключаешь варианты, оставляя мне один. Кого-то пристрелить, понял? Да! Отлично, если ты еще раз скажешь. Нет, я кого-нибудь убью, ясно? Тренируемся. Можно пасту? Да, давай с тобой поговорим. Да мы с тобой уже разговариваем. Как насчет встречи с пастором? Я посмотрю, что можно сделать. Вот это уже лучше. А еще я хочу пулемет, чтобы... Вижу, пастор, перестрелять. Я постараюсь. Хорошо, а скажи... Ты жене изменяешь? Нет. Мне что, убить кого-нибудь? Ты изменял жене? Отвечай. Я должен подумать. Ты любишь наряжаться школьницей и просить, чтобы тебя отщепали? Дэнни, послушай, я просто хочу поговорить с тобой. А это не разговор. Надевал ты или нет школьное платьице, чтобы тебя в нем отщепали? Я должен подумать, Дэнни. Знаешь, Фарли, если нравится одеваться девочкой... Ради бога, хотя я от тебя такого не ожидал. Дэнни, это совсем пустой разговор. Пустой? Ты прав. Расскажи мне анекдот. Знаешь какой-нибудь свеженький анекдот? Нет. Нет? На твоей совести покойник, Фарли. И грека нет? Да выстрел. Я один, и ты теперь одна. Меня ты не уболтаешь? Да. Срок изменить не заставишь? Ты дашь мне Себиана. Кто-нибудь ранен? Мы в порядке, но кончай говорить нет, чертов придурок. Твою. Простите. Все нормально. Успокойся. Я виноват. Я в заднице.